Ребята, я не понимаю, что происходит. На самом деле я ничего плохого не затеяла. Просто Чипи Кит. Зачем она засняла тем, что Никс убьет? Ну, мой персонаж же Никс. Никс. Ты чего? Ну, Никс, Кит, ну ты чего? Почему ты не понимаешь? Тренеру пишу, нет, конечно же, отказывается писать. Ага, ты первый начал. Вот сама ты не понимаешь ничего. Просто я посмотрела некоторые видео, просто увидела это, я такая не поняла, и что это за бред, и все тут. Так что не-не-не, я как бы не начинал этот трэш. Тем более я только ничего не снимал вообще-то. Ну вот посмотри несколько видео от Чипи Кит. Все. И это доказательство. Все. Мне надоело это все, весь этот трэш.